Добрый день зрители канала Сегодня Решила снять новое видео Мы находимся в хозяйстве В Одесской области на самой границе с Молдовой Вот И э, Нас сюда привел Вот этот агрегат Сеялка Джандир 1890 Хозяин данного агрегата Заказал Очиститель ряда мы приехали, установили. Работы были проведены за один день, опробована. Ну, заказчик остался доволен, мы тоже. Вот, вы видите, такая маленькая э, оснастка, дополнение к данному сошнику, позволяющая очи очищать э, пожнивные остатки впереди диска. То есть высев идет на заданную глубину без каких-либо погрешностей. Просто регулируется но эффективно в работе. Заказал только на заднюю часть данной селки. Вот. Ну, в его планах заглушить передний, передний ряд и использовать через сошник. Поэтому было установлено только на заднюю часть. Такие очистители ряда, ну или в зависимости от модели селки, другой конфигурации, мы производим практически на любую селку. Даже если у нас нет данного агрегата в базе мы можем выехать наши специалисты выйдут снимут размеры и изготовим на этом заканчиваю всем всех благ до скорой встречи